Это поле еще в прошлом году давало урожай. В этом году дельцы подписали его под дачное строительство. Разграфили все на мелкие участочки, 7-8 соток, не больше. И продают задорого, 400 тысяч за сотку. Но это все капитализм, к этому все уже привыкли. А вот то, чего никто не ожидал, они же предлагают пайщикам платный вход в лес. За 2000 рублей ты можешь купить годичное право гулять по этому ихнему теперь лесу. Теперь мы точно знаем, чьи в лесу шишки.